Друзья, всем привет! Сегодня отправляем подушку двигателя. Вот, немножко другая подушка, нежели чем отправляли до этого. Это от обычного 2.4 двигателя, потому что до этого у нас уезжали все усиленные, вот, с перемычкой, и она сама как бы потолще подушка. Вот. Ну, а это обычная. Вот, она недорогая, стоит в районе 4000 рублей. Вот такой вот у нее артикул. Вот. Ну, собственно, сейчас запакуем все это обратно и отправим.